Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня у нас тренд из трендов. И если вы не играли, да и вообще не знаете, что такое Among Us, то вот таких смешных человечков вы по-любому где-нибудь в интернете, но уже видели. Among Us – это многопользовательская компьютерная игра, которая приобрела колоссальную популярность в 2020 году, попала в топ-чарты сотни стран и до сих пор ее популярность только растет. А персонажи в этой игре вот такие человечки, которые абсолютно одинаковые и отличаются между собой только цветом. Поэтому давайте будем на волне, и сейчас самое время предложить вашим клиентам самый популярный дизайн 2021 года. Но мы не просто будем рисовать одного из них, а я покажу, как изобразить разных персонажей в стиле Among Us. И сегодня у нас стилизованный радужный единорог. Ну что, поехали? Как обычно, я уже расчертила весь типсик горизонтальными и вертикальными линиями. Теперь гораздо легче вписать рисунок по нашим линиям-подсказкам. Тельце мы расположили, отступив от верхнего края чуть больше, чем от нижнего. Примерно на одну клеточку сместили основной рисунок, потому что сверху у нас еще будет грива единорога. Вообще, для того, чтобы вам было легче ориентироваться в пропорциях, я взяла не конкурсные, а обычные типсики для накладных ногтей. Их размер соответствует примерно размеру ноготков на больших пальчиках среднестатистической девушки. В конце я, кстати, приложу типсик к своему ноготку, и вы сможете представить, как будет смотреться такой дизайн на ручках. Смотрите, при рисовании гривы и хвоста не должно быть прямых линий и четких углов. Все линии должны быть мягкие, изгибаться, так, как если бы вы рисовали волны или языки пламени. Для наглядности при рисовании наброска, включая разлиновочку, я использовала черный гель-лак. И в дальнейшем это доставило мне некоторые трудности и потерю времени. Все покажу, сами увидите. И поэтому заранее советую здесь при рисовании эскиза использовать более светлый цвет или карандашик, а также чистой кистью убрать наши дополнительные линии вне рисунка. Единорожек у нас радужный, поэтому вспоминаем основные цвета спектра при раскрашивании его гривы, пузика и хвоста. Цвета идут от теплых в холодные, то есть красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. Помните, как еще в школе учили запоминалку по первым буквам названия цвета? Каждый охотник желает знать, где сидит фазан.
При раскрашивании я наношу два слоя цвета, потому что использую гель-лаки. Если же вы предпочитаете гель-краску или у вас густые гель-лаки, то достаточно будет и одного слоя. Для фона я взяла пастельный зеленый, или лучше сказать мятный цвет, и думаю, прям попала в точку. Мне кажется, что здесь он в тему, но если у вас такого нет, то подойдет и светло-голубой или светло-желтый. И тут я столкнулась с небольшой проблемой, о которой говорила ранее. Линии наброска не закрасились. Поэтому пришлось использовать более густую и укрывистую гель-краску того же примерно цвета. Но это особо ничем не грозит, кроме потери времени на дополнительной просушке. Прорабатываем контур черной гель-краской. Покрываем топом, просушиваем и прям сверху по топу проставляем блики. Это добавит глянец и объем нашему рисунку. Смотрите, какой классный он получился. Прям-таки леденец на палочке.
И смотрите, как здорово он будет смотреться на ноготке. Так что сохраняйте этот мастер-класс и делитесь с друзьями. А от меня будут еще уроки по известным персонажам в этом стиле. А на сегодня я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, комментируйте. Кто не подписался, то сделайте это прямо сейчас. И всем хорошего настроения. Всех люблю. Пока-пока и увидимся.